У рамках продовження комплексу заходів щодо протидії нелегальній міграції працівниками управління боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми ГУ МВС України в Одеській області та департаменту боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми Міністерства внутрішніх справ України спільно з представниками Державної міграційної служби України проведено відпрацювання ринку 7-й кілометр. Під час проведення фільтраційних заходів на території ринку. Було виявлено понад 100 іноземців, які перебувають на території України без наявності дозвільних документів. Також було виявлено декілька іноземців, які є студентами окремих вузів, але під час навчального процесу працюють на промринку сьомий кілометр. На даний час триває перевірка, затримано 33 особи. Вирішується питання про примусове видворення їх з території України. Когда вы въехали на территорию Украины? 2008 года. С 2008 -го года вы находитесь незаконно на территории Украины? Нет, студентом был после 2011 года. После 2011 -го года вы обращались в миграционную службу для того, чтобы узаконить свой статус на территории Украины? Ну, обратился, паспортом надо было предъявить. Я поняла. То есть документов, которые разрешают вам закона находиться на территории Украины, у вас нет? Пока ну, пока нет. нет. Документ. Это у тебя есть телекопия. У меня на работе на работе? Что это документ? Ваши документы. Ты не с собой документ? Нет документов? Уважа Уважаемый. На данный момент, у вас есть документ? Нет. Еще Нет документов. Все, да, а а сейчас не пройдем. Тебя. 15-го, 10-го, 16-го года все в порядке, студент. Что, Что вы делаете в Украине? В каком институте? Что вы делаете на 7 километре, когда идут занятия? Я на, на каком контейнере вы работаете? Я говорю, Что я вы делаете я сейчас на рынке, когда идут занятия? В я говорю, я пришел, чтобы закупить. не против. Там... Э, уважаем! Красных кедр, Я сюда? Я поменял здесь. Нет, вы не поменяли здесь. Сорок сорок пять 45 лет нужно поменять посвятку. Это я поменял. Вы 67 -го года рождения. Здесь фотографии. Да, поменяли, делали по... Когда вы поменяли? Это где-то Тут, по -моему. Вот, по-моему, вот их добавляют. Не может такого быть, потому да, да, что да. уже после Я бить, да. были нового образца. Что здесь, Виталик? Кто-то бинут без документов. Этот... А кто тут? Регистрация. Здравствуйте. Здравствуй. Здравствуйте! Здравствуйте, приделите, пожалуйста, документы. Он там? Верся? Я открыл. Я открыл. Он Где ваше девочек? Я дома думаю. Просто не патент он большой... Поверьте ему, волшебство. Очень хорошо приделите, пожалуйста, документы. Ой, не так. Вы понимаете, что это... Я понимаю. Да? Да. Документ. Я не лопатка, я там пуля. Настоящий документ. Вот как это делается. Вот так. Будет вот цены на... Да. Вот я только что хочу воды Аккуратно. Все. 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 Не

а сумки тоже, это с ним. Он с вами, сумки с ним? Ну хорошо, он приехал. Где его За пастор? Зеленый, типа, Пересечение а, границы и все остальное. К автобусу. Останавливаем.

Субтитры делал DimaTorzok

I don't like this. I don't like this I don't like this I don't like it. This is not good. Really wrong. Ah. I don't like the camera. That's my problem. I don't like the